В стане казахстанских казаков разгорается нешуточный скандал. Алматинские станичники разделились на два враждующих лагеря. Предметом ожесточенного спора стал исторический удел, в котором казаки под руководством верховного атамана Юрия Захарова на днях завершили ремонт и торжественно его осветили. Однако противники атамана обвинили его в рейдерском захвате старинного здания и попытке превратить исторический памятник в развлекательный центр. Обе стороны выслушала Елена Старчак. На этих кадрах владыка Александр в Алматы освещает отремонтированный казачий удел. Строение старинное. Первые упоминания о нем встречаются еще в документах 1898 года. Что до коммерческой ценности объекта, то и тут все в порядке. Больше 1000 квадратных метров и 24 сотки земли. А еще небольшая гостиница для гостей и ресторан. Вы видите то, что еще через буквально там, может быть, недельку-две станет вообще прекрасным центром, когда мы здесь все озеленим. Уже сейчас видно, что здесь есть и дух дружбы, и дух времени, и дух вечности. Казаки не зря говорят, казачьему роду нет перевода. Мы снова пришли в свой дом. Только вот не все оказались довольны этим праздником. Видные казаки Владимир Овсянников и Игорь Рассыпнов заявили, мол, здание когда-то принадлежало им, и его якобы буквально отобрали их идейные противники. Отремонтировали без разрешения акимата и теперь якобы намерены превратить в кабак. Когда мы заключали договор о аренде на 49 лет безвозмездно, тогда в договоре было сказано о том, что нам дают это здание под наши культурные мероприятия. То есть никаких там магазинов, никаких ресторанов, никаких бань и так далее быть не должно. Почему? Потому что это прерогатива государства, и чтобы устанавливать там вот такие вот заведения, нужно обязательно было получить разрешение. Тоже сейчас из него сделали питейное заведение, которое стоит прямо напротив монастыря, храма православного. Это уже ни в какие ворота не влезает. Более того, возмущенные казаки утверждают, что верховный атаман набирает их уже не в первый раз. Когда мы узнали, что господин Захаров и господин Бунаков продали русское здание, подаренное России для соотечественников, там, кстати, у нас комната была, за, по-моему, возле $3 миллионов. И когда прошла проверка финансовой полиции, выяснилось, что основные деньги господин Захаров перевел на свой рынок. Только вот сам верховный атаман ситуацию видит иначе. Мол, бывшие соратники сами во всем виноваты. И вообще, они лентяи и пьяницы. Долгое время бездействовали, пьянствовали, нарушали законодательную базу. Нам пришлось от таких людей освободиться, и сегодня вот они, уже исключенные из казачества, ходят и представляются казаками, и, как говорит один вечный народ, гадят потихоньку. Но Овсянников и Рассыпнов сами себя называют самыми настоящими казаками. На Захарова они собрали целую корзину компромата. По их словам, он верховным атаманом провозгласил себя незаконно, и взятками не брезгуют, и, возможно, на его совести есть преступления и пострашнее. На наших святынь делают, шабаш. Господину Захарову не привыкать. Я говорю, не знаю, как его земля еще носит. Он 2 года назад, можно сказать, убил нашего брата. За им, как говорят у нас, или черти, или какие-то силы. У него все, как он говорит, все в шоколаде и все в моем кармане. Между тем, в Медеуском акимате Алматы казачий скандал комментировать отказались. По словам чиновников, происходящее не в их компетенции. И станичники должны сами разобраться в своем внутреннем конфликте. Елена Старчак, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматы.